мы поклонимся России, краю дедов и отцов. Говорим тебе спасибо за священный вечный зов, с вечной верой в человека. Он живет у нас в крови, вечный зов добра и света, вечный зов родной земли. Вон там он.
меня вот какая рука. Ладей Я не знаю.
сейчас детишкам дадим. Нашего народа в Великой Отечественной войне.
со славной даты 9 мая 1945 года прошло уже 71 год. 71 год над нашей головой чистое и мирное небо. Но мы знаем и помним имя победителя — советский народ. Многие сыны и дочери отдали свои жизни для защиты Отечества. Сегодня будет день воспоминания, и сердце тесно от высоких слов. Сегодня будет день напоминания о подвиге и доблести отцов. Мы с благодарностью вспоминаем наших славных воинов-защитников, отстоявших мир в жестокой битве. Солдатам, матросам, лейтенантам, капитанам, рядовым, генералам и маршалам мы обязаны тем, что живем сейчас под мирным небом. Вечная слава вам! Время героев, по самому высшему праву, ты подарила далеким и близким годам доблесть и славу и долгую-долгую память. Время героев, а что ты оставила нам? А сейчас песня о той весне. Немного воображения и
прошлое оживет перед вашими глазами. Широко и безбрежно раскинулись русские просторы. Волей и простором все дышало вокруг. И люди жили на этой благодатной земле светлые, душевные, талантливые. Любили они свою землю, украшали ее, работали на своей земле от зари до зари. И слагали они красивые песни. Однако все испытания померкли перед новым всенародным горем, которое обрушилось на мирных людей неожиданно. С места рассказывайте, с места оставайте, наверное, да? Завтра роща испугается птицы, завтра птица не признается лес. Это все только завтра случится, через 24 часа. Кто знал? Цветок в росынках весь к цветку прилип, и пограничник, протянув к ним руку, а немцы, кончив кофе пить в тот миг, влезали в танки, закрывая руки. Такую все дышалось тишиной, что вся земля еще спала, казалось. Кто знал, что между миром и войной всего каких-то 5 минут осталось? Грохот предательского обстрела Бреста донесся до каждого города и деревни нашей страны. Запричитала, застонала вся земля наша, заголосила раненая Родина. И встали, поднялись на защиту ее сыновья и дочери. Разные у них были имена и разные национальности, но они стали братьями и сестрами по крови, потому что проливали ее на одном великом поле битвы. Добровольцы осаждали помещения банкоматов, шли на фронт от мала до велика. Шли вчерашние школьники, почти такие же мальчишки и девчонки, как мы. А теперь песня в исполнении Половина Артема «Я вернусь победителем». Я отважный солдат.
чую я живой, ради вас. Молодец. Я ушла из детства в грязную теплушку, вышел он пехоту, в санитарный взвод. Дальние разрывы слушал и не слушал, ко всему привыкший 41-й год. Он был жестоким, чтобы вражеский снять размах, шли мальчишки, зажав винтовки, не умел еще руках. Качается рожь нежатая, шагают бойцы по ней, шагаем мы, девчата, похожие на парней. Нет, то горе не хаты, то юность моя в огне, шагаем мы, девчата, похожие на парней. Шли солдаты. Шли солдаты на запад, по дороге войны. Выпадал среди запад, может, час тишины. И тогда на привале, опустившись в окоп, люди письма писали тем, кто был так далек. Как это было, как совпало, война, беда, мечта и юность. Это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулось. Сороковые, роковые, свинцовые, пороховые. Война гуляет по России, а мы такие молодые. Сейчас расскажет стихотворение Константина Симонова. Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины? Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины? Как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав как детей от дождя и груди, как слезы они вытирали украдкую, как свет нам шептали «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как встарь повелось на Великой Руси. Слезами, измеренной чаще, чем верстами, шел тракт, на пригорках скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждой русской околицей крестом своих рук, ограждая живых, всем миром садясь, наши прадеды молятся за в Бога неверящих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти поселки, что дедами пройдены простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня деревенской дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезой и с песнью женской впервые война на приселках свела. Ты помнишь, Алеша, изба под Борисовым, по мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в солобчике плисовом, весь в белом, как насмерть одетый старик. Ну что им сказать, чем утешить могли мы их? Но горев, поняв своим бабьим чутьем, я все-таки горд был за самую милую, за русскую землю, где я родился. До нас с вами дошли отголоски войны. Еще живы ветераны, участники Великой Отечественной войны. Они есть в каждой семье. Ни одна семья, ни одну семью не обошла война. В военные годы вы были веселыми, озорными ребятами и девчонками. Вы свято верили в победу, надеялись на будущее, любили, шутили и пели песни. Жить без пищи можно сутки, можно больше, но порой на войне одной минутки не прожить без прибаутки, шутки. Шутки самый немудрой. Песня «Смуглянка» в исполнении Шамкова Станислава Валерьевича и Лады. На свете заглянул соседний сад, там смуглянка молдава собирала виноград. Я краснею, я бледнею, захотела вдруг сказать, сядь под рекой, соки летние встречать. Раз кудрявый, глянь зеленый стрясать, я вдруг парень, мой коронный простой, он зеленый, так темный. Я вас удивлю,
4 года шла война. Это 1418 дней и ночей. 34 тысячи часов и 20 миллионов погибших людей. 20 миллионов! Вы только представьте, если бы каждому из 20 миллионов в стране объявить минуту молчания. Страна будет молчать 32 года. Война суровее нет слова, война печальнее нет слова, война священнее нет слова. Тоске и славе этих лет, и на устах у нас иного еще не может быть и нет. На фронтах, в партизанских отрядах, в тылу врага, на заводах и в полях, у станков день и ночь люди ковали победу, кто как и кто как мог. Это была всенародная война и победа. Был солдат на бывалой войне, на дорогах обожженной планеты. Он сначала видел во сне день победы. Цветет земля над мирным небом, земля свежа от майских роз. Цветком лазоревым и хлебом окопный след в полях зарос. Нет выше подвига на свете. Наш ратный путь навеки свят. Тобой спасенная планета благодарит тебя, солдат. Отступал он и в атаку ходил. Превозмог все ранения и беды. Был готов жизнь отдать за один день победы. Тихо, ребята, минутой молчания память героев почтим. И их голоса когда-то звучали. По утрам они солнце встречали, сверстники наши почти. К пыльным горем вспомним своим. Девочка, оставай. Это нужно не мертвым. Это надо живым. Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны. Горькие стоны, памяти павших, будьте достойны, вечно достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье, пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните, а тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтоб тоже запомнили. Кавалерка Алена, ей всего 6 лет, но она выучилась у меня по своей собственной.
Спасибо за отзывы. Спасибо вам за подвиг и за смелость. За то, что вы закончили войну. За то, что ради нас, детей, сумели отвоевать свободную страну. Улыбки светят, прочь уходят беды. Медали на груди горят огнем. С 9 мая, с праздником Победы, с еще одним счастливым днем. Свою стихотворение расскажет надбережная Ира, ей 4 года. Маски праздник, день победы, отмечает вся страна, надевают наши деды боевые ордена. Мишета седолога, но так зестный полот, и задумчиво с полов седой с бабушкой глядя. Данилова Ксения, ей тоже 6 года. 6 лет она тоже расскажет свое стихотворение. Да. Пусть пулеметы не строчат, и пушки грозные молчат. Пусть в небе не клубится дым, пусть небо будет голубым. Пусть бомбовозы по нему не прилетают мои камни. Не гибнут люди, города, мир нужен на земле всегда. А Вики Малёваной уже 7 лет, и она тоже выучила свое длинное красивое стихотворение. Давай, возле меня. Ничего страшного, давай. Мы сегодня. Отмечаем святый праздник три страны. Помните? Люди. Помните эту дату обязательно должны. День Победы. Это вечером. Много. Все кричали. Победа, возвращаемся домой. Кому радость? Победы. Никогда забыть. Мы про подвиги. Мир для нас всего дороже. Твое стихотворение расскажет Рожкова Валерия. Ей тоже скоро исполнится 6 лет. Давай, девочка, давай, дружок. Когда приходит день победы, цветут сады, цветут поля. Когда приходит день победы, весною дышит вся земля. Когда приходит день победы, то раньше солнышко встает. И как одна семья большая, идет в колоннах наш народ. Когда приходит день победы, звучат и музыки, и смех, и поздравления принимаем, мы поздравляем всех. Умничка! Война закончилась, и пушки замолчали, и год сгладили великую беду. И мы живем, и мы опять весну встречаем, встречаем День Победы, лучший день в году. Только вдумайся, слушайся, имя Россия, в нем и росы, и синь, и сияние, и сила. Я бы только одно у судьбы попросил, чтобы снова враги не пошли на Россию. Поздравляем сегодня героев отцов, всех военных, трудящихся тыла. Поздравляем проливших за Родину кровь и отдавших последние силы. Песня «Я хочу, чтобы не было войны». Проходят года, то
всех времен и веков, шли солдаты на смерть, покидая родительский дом, и сражались они за свободу земли. Чтобы быть достойными нашей великой Родины, нашего героического народа. Соболезнуем павшим их память навек и на все времена в сердце нашем. Поздравляем с победой сегодня и тех, кто в числе без известия пропавших. Поздравляем живых, тех, кто с нами сейчас. Вас заботой пусть окружает ваши внуки, правнуки, сыновья. И все те, кто вас любят и знают. Дорогие наши, поздравляем вас с праздником. Желаем вам крепкого здоровья, счастья, любви, благополучия. Вот такой музыкальный подарок подготовили наши школьники, которые очень старались и тоже хотели поздравить и подарить вам частичку своего сердечка. Спасибо вам, дорогие наши. Давайте дружно скажем нашим ветеранам спасибо. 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 Спасибо.
Скорее близко, этот день мы приближаем, этот день победы. Ребята, как мы кричали? Да здравствует победа! Ура! Ценой не постоим. Помогайте. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон
десятый наш десантный батальон. Лишь только бой угас, звучит другой приказ, и почтальон сойдет с ума, разыскивая нас. Взлетает красная ракета, бьет пулемет неутомим, а значит, нам нужна одна победа. А на всех мы за спиной не постоим. Мы друзья перелетные птицы, но как быть наш одним нехорош. На жене не успели жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, делаем наш небо, наш родимый дом. Первым делом самолеты. Девушки потом. Первым делом самолеты. Ну а девушки потом. Нежный образ в мечтах приголубишь, хочешь сердце навеки отдать. Нынче встретишь, увидишь, полюбишь, а на завтра опять улетать. Потому что мы пилот. Небо наш родимый дом. Первым делом самолеты. А девушки потом. Первым делом самолеты. А девушки потом. Там на рассвете заглянул соседа, там молодка молдала, там и я Thank you.
Телефон, пожалуйста. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. За нами сила предков, а мы светлая рать. Под нами матушка земля, над нами благодать. Над нами благодать, над нами благодать.